Большинство хронических заболеваний обостряются в зимний период. Остеохондроз в этом плане не является исключением. Существует мнение о том, что боль в пояснице, боль в спине встречается только у людей пожилого возраста. Но это мнение достаточно ошибочно. Большинство молодых людей живут с болью, связанной с радикулитом или миозитом, в частности из-за переохлаждения. Отдавая дань моде, Многие девушки используют мини-юбки в холодную пору, также брюки с заниженной талией, короткие дубленки, пальто, что в свою очередь приводит к переохлаждению спины. Опасность переохлаждения спины заключается в том, что организм не успевает моментально среагировать на холод, так как остальные участки тела находятся в тепле. В первую очередь на холод реагирует кожа. Начинают спазмироваться сосуды, и таким образом организм защищает себя от избыточной отдачи тепла. В дальнейшем, если действие холода не прекращается, начинают реагировать мышцы. Они спазмируются, и в крайнем проявлении может наступать миозит. Дальше вовлекаются нервные окончания и у человека может настать радикулопатия. Если вы все же переохладились, ни в коем случае не принимайте горячую ванну. Во-первых, горячая ванна она может спровоцировать дальнейшее развитие бактерий и вирусов и, соответственно, усугубить весь процесс. Что бы я рекомендовал? Во-первых, можно попарить ноги. При переохлаждении будет, скажем так, снижение иммунитета иммунной системы, и попарив ноги, вы сможете улучшить его состояние. Также нужно будет смазать мазью, которая имеет настроенный противовоспалительный препарат. Область переохлаждения это снимет и боль, и отек. Рекомендовано сухое тепло, то есть на область переохлаждения шерстяной платок и обязательно покой для спины. Если все же болевой синдром не проходит, поднимается температура, нужно обязательно обращаться к...